надо было больше ничего изучать. И, конечно, чем больше занимаюсь, тем больше видишь, что для того и не давали заниматься 18 столетием, чтобы не увидеть вот то, что делалось на протяжении ну, лет 70 -ти. сознательная политика, которая велась те, э, итогом, который стали вот эти разделы вещи поспали. Я не специалист по тем проблемам которые доклады, которые я сегодня прослушал, это лично для меня это очень важно, и я всем очень благодарен. Я, но я сейчас занимаюсь, готовлю работу по владениям Виленского епископства на территории Беларуси. И это, ну, во-первых, все владения Виленского епископства на территории Беларуси отличаются от соседних владений и частных и государственных по той политике, которую епископство проводило там. Начиная, вот мы имеем документы с 15 века до 18 века, это прослеживается. Второе, когда я узнал, что есть такая конференция, и у меня появилась возможность принять среднее участие, но сразу возникает что? Вилинское Масацкий и он является как епископ становится владельцем двух крупнейших владений. Это Ягумин и Убаль на территории Белоруссии, которые имеют несколько десятков деревень. И зная, что он является сторонником. Идей просвещения, вот интересно было посмотреть, но да, мы часто говорим одно, а что же делается, как же ты проводишь эту политику в своих владениях? На, как это посмотреть по документам, как это реализовывать? Ну я это скажу в конце. К сожалению, да, было, но не так много, как хотелось бы. Документа социально-экономического характера. Нет э, столько сведений, как в э, рассуждениях э, политиков государственных действий, когда они собираются что-то делать, ставят планы. Очень часто бывает так, что говорить о том, что планировалось, получается очень много, очень красиво и очень хорошо. А когда надо проверить результаты, что получалось, ну это я смотрю по истории до сегодняшнего дня, часто бывает, что проверить как осуществлялись идеи, очень трудно. Ну, сейчас немножко вернусь к тексту. Церковное землевладение на территории Беларуси на протяжении 14-18 веков постоянно возрастало. И если в общей структуре земельной собственности Великого княжества Литовского в 16 веке она составляла около 5%, то в конце 18 века достигала почти 14%. Это довольно э, высокая э, цифра, и э, абсолютное большинство в XVIII веке здесь, конечно, э, составляло э, собственность католического, католической церкви или католического костла. Э, Формироваться э, вот эта э, собственность виленского католического епископства Началось с 1387 года, когда Винницкому епископству вначале был передаден город Тавронине да, с волостью, после волости Дубровна, Бабшки, Верки, а позже такие огромные территории на территории Беларуси с 1391 года. Стрешевская волость, Реческий побед, в 1413 году Куборская волость, Мозырский побед, потом Брошевицкая волость, Брестский повет, Сожинская волость на Витебское воеводство и Егумен, сейчас это называется город Черви на территории Минского воеводства. Это около, в общей сложности я пробовал посчитать только вот эти владения, не считая маленькие, они включали больше 300 Деревьев. Ну, количество населения э, изменялось э, за э, длительный период по-разному. Владения католической церкви расширялись и позже, и благодаря завещаниям, покупкам, и к 18 веку э, владения еще разрастались, разрастались и разрастались. Э, Вининскому писку принадлежали как раз вот эти. Крупнейшие владения, которые я называл э, Сожица, Стрешин, Горваль, Уборц, Брошеричьи, и вот два владения из них, они э, переходили и Умин, и Уборц, они э, становились собственностью того человека, который становился велинским э, бискупом. Я буду говорить не только в 18 столетии, я э, буду пробовать э, говорить и начиная с 16 по 18 и хочу сказать, что все время э, в этих владениях было большое отличие от соседних владений. Если по масштабах вот эти владения Минского искусства на территории Беларуси можно сравнить только по объему, только с Радзивилом по объему платифона. И как разъявил, мог проводить у себя ту политику социально-экономическую, которую хотел, не обращая внимания на государство, так и во владениях Виленского бискурса проводилась такая политика, и экономическая, и социальная. Обращая внимание вот на эти владения, которые я называл, они, кроме Барашевич, они все находятся на востоке Беларуси. И в этом еще было такое своеобразие. Близость к границам московского государства приводила к тому, что епис... епископство не хотело вкладывать туда каких-нибудь дополнительных денег, денег на развитие хозяйства и консервировало в сущности ту ситуацию, которая была там еще в 14-15 веках. Это общинные традиции. Это э, разрешение на существование давней крестьянской самоорганизации и неведение, введение, скажем так, фольварка, сохранение в основном данных. И почти во всех этих владениях основой э, расчетов с епископством был, была медовая дань. Мед возили в Вильно целыми эшелонами, такими, э, целыми обо, обозами. И если в XVII веке попробовали перевести э, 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 мед на деньги, платить деньгами, то потом в вильно очень быстро э, посчитали, что дороже потом за эти деньги покупать тут мед и вернули снова эту медовую дань, и она была вот до, приблизительно до середины XVIII века. Ох. Уже когда начинается деятельность, э, э, вот то, что мы связываем с идеологией просвещения, когда я смотрю, как же она вот в этой экономической сфере проявляется, проявляется ну, в соответствии с теми заявлениями, которыми были Восприятие свобода, это значит отсутствие службы тяглой, пригону, панщины, панщины по-русски, по отсутствие а фольварка. И э, когда и в игуменском имени, и в угорском Убор, имени э, вводятся записи, что мы вас, всех христиан, освобожда, даем вам свободу, освобождая от службы тяглой и переводим вас всех на денежную ренту на Чиндж. И вы эту свободу, ну добавляю такую фразу, и вы эту свободу от рабо, своей работы и своими деньгами подтвердить, оплатить должны. Вот это такая, так, такой интересный подход. Но и дальше, и дальше вот я буду, чтобы время экономить говорить по памяти, тоже от имени Массальского в... Имение Игумен написано. А если кто из крестьян получил эту свободу и будет плохо работать и не будет платить необходимую сумму чинша, тот будет переведен снова на э, службу тягую, а община, работа за него заплатить все, что он не доплатил по видам Интересные записи, снова же от имени епископа Масанского, мы можем заметить вот в сфере образования. Начинают открываться школы для крестьянских детей, но, как правило, в этих случаях все время подчеркивается, что это... Это образование, я так понимаю, первоначальное и оно должно быть только в тех э, границах, которые можно разрешить представителям этого крестьянского сословия. Э, в 1870 году, я цитату, он, Масальский пишет э, в отношении того же отменения и обязую дворовую администрацию добиваться того, чтобы все хозяева и порой отдавали детей партиальной школы для обучения соответствующему своему сословию науку. Есть моим правлением, а же был власти моей Бога повеженные, был, был, был наисчастливший, а же до того шесть не может без посвящения. Что за то и дворком двор зъедность, а вы до скутку конечно старались чипроводить и всех господажу, а же милость свое до потомства отдавали они до школ парафиальных зимовым пором и где там в свечом при, при своих ставили науках. Сейчас прошу повышение каждого фортуны и надания ему супер наиболенности, Наши, и мы побежденны и кто добровольный, кто тонкенный до да, ныне. И вот такие, я помилился, я ошибся, это было не имение Ефурмина, а имение Кубарц, и такие же э, повторения, записи в инвентарях всех были, которые удалось э, найти до да, 1780 раз Года. Вот такие стандартные формулировки были э, записаны. Христиане э, иные, и Гумин, кроме того, что э, обязаны были отдавать своей зимой своих детей в школу, им э, Масальский еще э, возложил на них еще одну обязанность самим собирать деньги на э, деревенского учителя так записано на директора все складочки повинны. Ну, я буду уже закругляться, я хочу что сказать. Анализ материалов на положении христиан в отделе Филинского католического бискупа свидетельствует, что в экономической сфере подходы представителей идеологии просвещения проявлялись в первую очередь в от барщика, что понималось ими как свобода. В духовной сфере это было стремление к созданию системы начального обучения молодых крестьян и крестьянских детей. По крайней мере, это прослеживается во владении масса Ну вот еще одно выпало у меня, я просто, когда буду публикации, я об этом напишу. Было такое интересное своеобразие как раз в этих владениях бизнеса на территории Восточной Беларуси, то, что там на протяжении 16-18 веков шло постоянное сражение за то, чтобы крестьяне ходили в церковь или костел. В каждом инвентаре записано, что Русь до да, церкви, католицы до костела. И в некоторых элементарях прямо написано, а не вляз до черта лысого.